День, жители Ютуба. Эпопея с моим самцом, который не случает. Что такое не везет, как с этим бороться? Кинул раз, кинул два, кинул три. Покупал, когда в 3 месяца. Яйца еще не опускаются у самца. Они обычно в 4 месяца начинают опускаться. Продавец уверял, что это самец. Ну, я без внимания не стал проверять. Поверил на честное слово. Кинул раз случать, кинул два. Оно нюхает, а толку никакого не дает. Поэтому меня зарыло вот недавно, неделю назад, один из подписчиков. Это ну проверь, может быть это самочка. Полез, и правда самка. Вроде держу кролика большого, но вот на доверие вырастил эту мадам. В качестве самца сидела на откорме. Самцов уже до 6 месяцев держу, не случайно. Вот и вырастил корову. Теперь случится она или нет, интересно. Что-то охоты особо не вижу я у нее. Сколько раз наблюдаю за ней. Все время белая. Так что такие дела. Про покупки проверяем и никому не доверяем. Так что вот коноплянщик мой сидит тут. Прошлогодний самец. Значит, придется под него пустить. Он мельче, чем она. 4,5 он. Она чуть больше. Потому что стоять. Девочка. А я разрадовался. Думаю, самец будет. Дубль 2. Ну, зато теперь будет повод найти ей пару. Пока своими послушаю. На этом заканчиваю свое видео.